Лигурийское море на память. Еще один флюк. Холодно, наверное. Кстати, на улице сегодня 12. Но было вообще 15. Достаточно тепло для зимы. Кстати, ракурс получше. Где-то тут однозначно здесь днем надо поснимать. О, накатывает. Короче, шум моря перед сном. Они достают достаточно далеко. Такая лодочная станция. Я так понимаю, прокатные какие-то дела. А может, частные.